Добрый день, меня зовут Владимир Рудниченко, я являюсь общественным деятелем, сейчас на данный момент помощник народного депутата Верховной Рады. Хотел бы рассказать вам о том, что примерно два месяца назад на этом же сайте вышла публикация о том произволе, который происходит в отношении участка ДПМ, это дельница первичных мереж э, Укртелекома, которые искусственно э, хотят развалить э, руками самих же сотрудников э, и тем самым, скажем так, э, нашу страну вернуть в информационную блокаду. Э, подробнее об этом всем мы достаточно объемно рассказывали тогда, вернее, сотрудники ДПМ. Сейчас э, Получила эта история продолжение, скажем так, на протяжении всего этого времени идет борьба за сохранение участка. И вот сегодня было неожиданное такое продолжение этого конфликта, скажем так. Об этом расскажет мой коллега. Добрый день. Я Вагин Евгений Васильевич, инженер по охранно разъяснительной работе, дирекции первичных сетей Укртелекома. На предыдущем интервью уже говорилось, что действия Укртелекома, на наш взгляд, ведут подрывы информационной безопасности государства нашего. И на все наши просьбы отреагировать, пока никаких сдвигов нету. Поэтому мы вынуждены опять обращаться к общественности, обращать внимание масс, средств массовой информации, чтобы люди вступали в диалог и помогали защитить информационную безопасность так сказать, государства. Что сегодня происходило у нас на предприятии? Это одна из ступеней той лестницы, по которой идут к развалу дирекции первичной сети, которая обеспечивает эту безопасность государственную. Сегодня приехали, можно сказать, захватывать наши здания, помещения, где мы находимся, где находятся наши приборы, транспорт и все остальное необходимое для выполнения наших служебных обязанностей. Значит, приехали представители Николаевской дирекции переключать пульт сигнализации нашей охраны на пульт сигнализации Николаевского ДСО. ДСО. До этого нас охраняла одесская фирма Юг Сервис, которая занималась охраной нашего кабельного участка. Договор у нас имеется с этой фирмой, подписаны филии ДПМ, и согласно этого договора, если за 30 дней до окончания этого договора стороны не уведомляли никого о желании расторгнуть договор, Значит, договор продлевается на следующий год на тех же самых условиях. Нам пояснили представители Николаевской дирекции, что договор закончился 28 февраля, хотя 28 февраля у нас такая дата вообще не фигурирует в нашем договоре. У нас договор был, действовал до 31 декабря 2014 года, и так как не вносилось никаких изменений, он лонгируется на 2015 год. А областная Одесская филия, непонятно нам на каких основаниях, заключила додатковую угоду на два месяца для обеспечения сохранности нашего предприятия. Теперь, значит, они мотивируя тем, что этот договор заканчивается, они приехали переключать нас на пульт ДСО, не имея при себе никаких документов, ни договора с фирмой, с этой сохранной фирмой. ДСО Николаевской, ни приказов, ни распоряжений. Приказы, которые были нам предоставлены, это были приказы, составленные на бланках Одесской областной филии, подписанные не сотрудником ДПМ, а директором Одесской филии, который к ДПМ не имеет ровным счетом никакого отношения. И на основании этих документов, значит, они выполнили переключение. То есть следующим этапом может быть что завтра до какой-то додатковой угоды нам запрещают открывать и закрывать помещение, и мы не сможем выполнять свои функциональные обязанности. Если завтра остановятся международные линии связи, мы выехать на повреждение не сможем по причине того, что мы не сможем взять приборы и попасть на кабельный наш участок. На наш взгляд это больше похоже не на Беспокойство сотрудников Николаевской дирекции о имуществе Укртелекома, а как больше похоже на рейдерский захват нашего здания, поэтому я хотел бы э, всех, кто не, не хочет оставаться спокойным к этой проблеме, включаться, подключаться к нам, связываться с нами и помогать нам бороться с этими действиями, которые проводит Николаевская филия. У меня все. Хотел бы добавить, что на данный момент фигурирует уже достаточно большой список фамилий участников, так сказать, развала этого подразделения ДПМ. Это и сотрудники Николаевской дирекции, которые, не имея отношения юридически правиль... ну, грамотного и юридически правильно оформленного, скажем так, принимают в этом участие. Это такие как Антошевский, Сергей Юрьевич, да? Нет, Сергей. Александр, Николаевич. Александр Николаевич, это директор Николаевской филии, это Сергей Юрьевич, Могилевский. Могилевский, это и прямые исполнители Катричка Геннадий, Виктор, Ген... Виктор Григорьевич, и ряд других фамилий, которые сами того не подозревая или зная, что это преступное действие в отношении ДПМ, все равно совершают эти действия. Вот мы вчера их не допустили на объект, они не смогли переключить сигнализацию. Сегодня одни все-таки попали к нам на объект, стали перестраивать пульт сигнализации на что отреагировала охранная фирма, которая обеспечивает на сегодняшний день нашу сохранность. Приехали на место сотрудники. У нас есть видео, там все, наверное, будет выложено. В этом интервью дальше будет, наверное, выложено все видео, которое мы отсняли сегодня по поводу этих незаконных действий. Ну, в общем, ничего хорошего из этого, я так думаю, не выйдет у Николаевской дирекции. Мы будем стоять на своих позициях, пусть они не думают. Мы, я думаю, что мы все-таки с ними или договоримся.